Ну, я тоже позвоню, что Вадим Валерий. Вадим Валерьевич, я подавал заявление рассматриваться, я не могу так Я исполнитель вместе с первым заместителем новой администрации Федоров Владимиром Николаевичем. Никаких продвижений ничего. Есть продвижение. Мы просили ответчика по вашей просьбе завтра. Да. По, по, по результатам э, завтрашней беседы и наших выводов. Мы просим э, вас лично и узнаете. из... Э, нашими Хорошо. Наши... Я, я, у меня есть дополнительный материал. У меня такая ситуация. Помимо того, что Игорь Петрович не очень любит э, общаться с журналистами, он всячески блокирует э, представление открытой информации по доступ к обучению гражданам, про я э, ведущий журналистское расследование по питанию в э, школах э, учебных заведениях и разговор. уже четыре запроса, четыре запроса, э, на которые отдел образования не дает э, нам документы э, по тендерам и я э, жалуюсь э, Игорю Петровичу. И ему говорят о Ну, единственное, что вчера у меня утром было и спросил, есть ли какая-то у нас проблема в школьном питании, я ему ну, не ну, я приблизительно, у нас есть один победитель тендера. Мы знаем, что цена на питание завершается в два Двухдневное питание выдается за однодневное. 17 пунктов составляются. И Петрович подписал на 2016 год. Если в этом году было 6 миллионов, он уже подписал на 12 миллионов питания провести. Опять эти 17 пунктов включены как однодневное питание. Мы кричим, кричим о том, что это двухдневно, да? потому что если взять меню, то это от 7 до 9 пунктов. Но не дают один день, день рыбу и колбасу, понимаете? Или рыбу и колбасу. Или пюре, или макарон. Да? Составляется 17 пунктов, берутся статистические питания, берется 40% сумки. Мы хотим это как-то остановить, мы не хотим ускорить детей, но не в подземелье. Я пытаюсь получить документы. Документы мне не даются, все какие-то отписки, вот. Я даю на Евгения Петровича досконалости на шесть вопросов. Ни на один вопрос ответ. Я не прошу никаких там секретов. я прошу бюджетные деньги, пендомные документы. И... — А скажите, пожалуйста, оно там на сайте не, время не фигурирует? — Понимаете? Я смотрю на сайт. Но я заходил на сайт. На сайте не так-то просто качать какие-то документы и разобраться в них Я сказал, я прекрасно понимаю, что по закону, по доступу к личной информации, я, как гражданин, требую больше 6 листов, я должен оплатить. Я готов заплатить. Я вот мы в круг. Там было там такая пачка бумаг распечатан. Нам выдали счет 300 тысяч рублей. Мы его оплатили, нам распечатали, мы, мы, забрали все документы и ушли. И изучаем, делаем, что с ним хотим. Никаких вот э -э Та же самая ситуация с замом Рудиком. Пожалуйста, даю запрос. Не было декларации ученика на сайте о страны. Прихожу даю, почему не декларации, дайте копию декларации. На копию декларации дают, почему ее не было Те вопросы, которые не задают, просто в ответе опускаются и делают вид, что их нет. Все какие-то Это вам да? Да, это вам да, то есть у них вот идет шаблон, частины друга, мы это все знаем, понимаете? Вот я сейчас получал э, запрос, я попросил э, быть присутствующим при э, раскрытии тендерной документации. Две строчки, где платить, когда будет, в каком кабинете восходит. Полтора листа текста о том, что какие законы, и потом две строчки, где мы Зачем мне это? бумага лично есть? Да. Есть форма ответа, которая... Э, ну, я все, так э, сказать, на основании каких-то документов, там, доставляется информация, то, к сожалению, это уже в бюрократия. не Может быть. Я прошу деньги неосознанно, значит, когда мне прийти, снять раскрыть центра эксплуатации, две строчки, тогда бы, стоп, полтора листа читаю, потом концепцию... какие первое. Нарушение... Нарушение... Нарушение закона Украины про доступ к публичной информации. То есть вы не получаете... Ответ. Я уже все эти документы передал уполномоченному органу, который находится у нас в Киеве, уполномоченному органу Верховной Рады по правам человека, они уже открыли провадження стосовно цього. 212 сейчас речь Конечно, там будет долгий процесс. Это коррупционная статья. Не ответ на вопрос, это, это коррупция. Он не может это скрывать. Мы ему дали запрос на дать э, копию акту за прошлый год в э, инсп, ну, администрации. Не его, он даже не работает. Дайте, что он не дал. Вы в Ну, было круто В, прошлом, в, апреле прошлого года не Почему? Ну, потому он не может вам дать. Ну, почему? Он же у него закон. не может. Если мы проверяем, мы, мы проверяем какое-то предприятие, Мы сами его не можем проверить, если наше. Мы обращаемся... Предприятие – это бизнес. Мы обращаемся. Коммунальный предприятие – это проверяют ну, они нам акты, проверяют, делают на матке, проверка идет только на ознакомление, и все, и забирают. Все. А, нет вот. Нет. У же не что нет Это уже, вот это уже другое. Да, нету. я же не знаю об этом. Есть или нет. Напишите мне, что какие карты. Мне обратились, они дали, там какой-то проблем. Поэтому это дополнительный материал, потому что он только -то публичный информации. Ни он, ни Григораж, ни Рудик не сдают. Я считаю, что это нарушение. Я буду добиваться того, протоколы на э, большая проблема еще в его команде в э, Некий Паша Ахмадуль, который его будет машине, и он там советник по вопросам э, каким-то... значит, черт, не Да, это ваше результаты. Я могу копию копии еще раз кидать там в интернете. Э, Паша Кладурин, он по вопросам спорта молодой спорта. Представитель антимайдана ездил в Киев, собирал петушек. И вот его страничка в... в ВКонтакте. Люблю Россию, ненавижу Украину. Объясните мне, кто. А он кто? Ваша охота, он радный головы с питанием. Да, не Неофициальный, да. Но все равно человек входит в администрации, администрацию. А он есть как-то... Он... Да, а есть пара. распоряжение головы о том, что он ратный головы. То есть, как бы, ну, он возит машину, как бы, знаете, команда Шуфранова, он его работает, доверяет нам, очень близкий. И, ну, как бы, не знаю, потому, как команда Сахашвили были соперниками за будет как ваших, Ну, нет, пока. А он, как бы, такой контакт, не знаю, без доверил на таком. Вот это главные вопросы, которые Меня очень интересует этот ваш вопрос. Я, конечно, через этот прокурор добился, вот, в битве криминального команды, потому что местные

мне приятно, что вы, что завтра будут испания. Я просто сказал, что вообще не нужны. 22 октября хватает, даже никто не позвонил. Да. Ну, вообще, я вот столько смотрю, вот так наблюдаю за ним, он никогда не боится людей. Кто идет? Он всегда... Вот сегодня. Он падает, у вообще не снимет, что сейчас. Но это просто заставить всем человек. Сегодня вот следствие района. Я все равно полностью снял, еще тоже все Вот депутаты становятся, Те депутаты, которые голосовали даже за того кандидата, кто мог опять сказать, что он лучше. Кстати, был в районе Рады, он был в ППСР. Прошли на лето. Игорь Петрович, мы хотим возить здесь несколько. Я понимаю, когда человек говорит он, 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 он не в но он сидит а, в я... не Но я... это не будет, Я говорю, что он это Мне просто что... Мне судить потому что он сам от команды церкви. То есть, мы, мы... Да, то есть, мы... Я понимаю, что метод циркашири не может за всех разобраться во всех сансусах. Мы представляли люди, которые придут этому него, чтобы это мега, да? <съя> Хорошо, <съя> если позволите, я тогда завтра, после, может, после 12 с вами <съя> Хорошо, <спасибо. съя> вами <съя> <решения, съя> с вами с вами с серьезные решения, вами с вами с вами так, сейчас она, а, да. есть, она регистрируется. А, все. Но все официально потом можно Ну да, все, спасибо, мне было приятно. Спасибо. Хорошо вам